Здравствуйте, Алексей Борисович. Рад нарушить родные границы. В 41-м далеком году города уже все в станице. Он разруху принес и беду. Небо соколы наши взмывают, чтобы отчизну свою защищать. Ведь за нее они жизнь отдавали. Мы не вправе о них забывать. Не забудем мы имя Боречи. Лейтенантом тогда был пилот. Смело дрался в боях, как месяц подбивает его самолет. Он машину на лес направляет, по верхушкам деревьев. Падает ветви ломает, мысль стучит. Надо жить, столько жить, ради мной. Ползет, ты не считай, 18 уже насчитал. А вокруг него пляшет коса, показав свой змеиный оскал. Он рукой махнулся, не возьмешь, не хитри, уходи, и лицом в снег покрылись, как гнулся, чтобы губы свои охладить. Стиснув зубы от режущей боли, он просил ему небо помочь, напрягая всю силу и боль, уходил он от гибели прочь. И он выжил этих пад, хоть без ног, снова в небо взлетел, потому что дал потому что отважный и смелый. Мы его никогда не забудем, и о нем будем песни слагать. Он примерно служить будет людям, как любить нашу родину-мать.